Что делать, если вас замучил сильный кашель? Тут все просто. Ну а вы для начала подписывайтесь и ставьте лайк. Итак, если вас замучил кашель, нам поможет вот такой кадиллак. Наливаем этот кадиллак вот в такую большую ложку. И одной такой ложки за 4 часа прекрасно хватит, чтобы убрать кашель. Ну или если финансы не позволяют, пейте простой чай, ну желательно с медом. У меня он без. Что ж, вот и все. Вы узнали, как избавиться от кашля. Пользуйтесь.